Мне говорят, так не любят родных людей. Брось его, ты найдешь достойнее дом. Мне говорят, проверяй на пути друзей. Дружба сейчас дешевеет, как тайский ром. Мне говорят, как громко же ты живешь. Зависть из глаза, что не тревожит, вижу. Мне говорят, уже 30, пора детей. Когда заведешь? Помни мои слова. Потом пожалеешь трижды. Мне говорят, тебе нужен какой-то диплом. А лучше в Москве, ну хотя бы в Санкт-Петербурге. Мне говорят, а когда свой построишь дом? В городе нашем, конечно, в родном закоулке. Мне говорят, раздавая такие советы. Я говорю, всем спасибо, правда, все хорошо. Можно я как-то сама похудею к лету? Но людям заботливым надо еще